Кідари дали запрос на арту і мінометки. Нам цю задачу поставили буквально десь в два ночі. І зранку ми вже виїхали. Тобто вона була отак. От от. Понятно, що ми завжди готові нам конкретно сказати, що робити. Ми вже знаємо, як це робити. Інформації було достатньо, просто що трошки хотілося б більше часу для того, щоб хлопці відпочили. Красногорівці противник на определенному час продвинувся. Случилась внезапно ситуація, вклінення в наші ряди. І потрібно це невеликувати. Нужна його туди витиснути і лінію фронту, такою вона була до этого в районі 6 утра. выдвинулась первая колонна противников и в 10 утра вторая колонна противников. В общей сложности это было около 7 единиц техники, из которых там пополам танков БМП. И выгрузилась и закрепилась около 27 По даним сміжників, піхотинців, противника. Спроба була номер один. Вони там їхали, ми у саміжників питали, вони підірвалися, піхоту не висадили. Там з другої і третьої спроби вони вже все-таки висадили якусь кількість піхоти, і піхота пішла здовж ось ось вулиць в Красногорівку. Ну, Їм це вдалося, вони витіснили Сили оборони України, там зайшли на 400 метрів десь. Почали одразу оборудовати себе, забивати окна, захламляти проходи, двері, адаптували під себе там, окна, проходи, себя, там ту територію, на яку. находились. Смежным силам было сложно ее оттуда выдавить. Некоторую часть техники они уничтожили, возможно некоторую живую силу, с остальным уже работали мы. Мы штурмовая бригада. сюда просили, что ты перебежишь? каким ходом ты хочешь бореть ты дрон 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 Давай, давай, дрон дрон давай, давай, сладкий, сладкий. Ага. Разъеби, нахуй, этот дом, блядь! Нам надо как-то штурмовать этот дом. Все, давайте, Икар, готовимся. Пряны, готовимся штурмовать! Он ебашит, ты подлетаешь ко мне, бежим к этому забору. Ага. Я с гэпочки пав. Берем сектора елочкой на расстоянии. Доходим до гаража сначала. Принимаем гараж и оттуда уже на дом. Ну потому что гараж это будет логичнее, чем сразу заходить ну, да. в дом. Блядь. В случае чего мы там, если що закрепимся, можемо можем себе пару, пару коротких выбить, чтобы посмотреть. Типа, да, да. перепроверить, перетрещить. Да. Шо ты, дедуль, устал? Не, не, А, Смотри, выходим, я, я тебя прикрываю. Ну, собі, блядь. Гриби, да. жалко. Слышал? Да. И характерно, что было много стрелкового боя, то есть артиллерийского боя с обоих сторон было намного меньше. Там реально было вот, вот тактическое передвижение, стрельба, и стоит учесть, что мы как бы были в атаке, они были в обороне. Им было легче, действительно легче это чувствовалось, что они просто занимают проходы сектора. Вони дають нам подойти. FPV одразу піднімалося, ми показували, куди залітати, в який будинок. Оператор наводився, там, перед підльотом нам навіть казав, що три підльотних чи дві хвилини. І ми бачили, як FPV залітає і получає, куди треба. работа в мире, нахуй. <реклама> Блять, обои посрывал, нахуй. <реклама> Никетов даже нет, они вот эти вот резиновые жгуты. Пиздец. Я вообще взагалі... Вони люблять всі жгути, пидоры. Не знаю чого вони їм нравятся, но пидоры мотаются жгутами. А де він? скажи мне. Хуево! Хуева! Хуво! вони. Я обстановка, хуво! Работайте, работайте, не подпускайте с питиков, бля! Никого не подходят, близко!

пока. Да, я сейчас, пошла, мина пошла, пацаны, мина пошла, сейчас работаем, работаем, ребята, давай, держитесь, отбивайтесь. Скажи, забивайте. да пидоры дали запрос на арту да, и миномётку. там четыре только было видно пока у нас, давай, ебашьте их нахуй. Друзей, помогайте, По их переговорам можно сделать вывод, что они ворвались на, просто с надеждой, э, таким вот дерзким и дурацким способом пройти колонной техники через поле, захватить село. Э, находясь уже в полуокружении без возможности отходить, они все равно там говорили друг другу, что да, все, там будем стоять убивать, но мы уже устали, да и нам хана, да и, наверное, мы взорвемся, то есть были перепады настроений. Ну, как бы точно можно сказать, что они не особо хотели сдаваться в плен. Хлопцы им кажут, что сдавайтесь, Гарячий чай, свіжа їжа і на обмін, але вони навіть не відповідали. Якщо там з власного досвіду знову ж таки піде щось, грижається, кричать у відповідь, там ще щось, то ці просто от мовчали і все. Тобто вони не здавалися, там був єдиний варіант тільки їх знищити. Так, так, працюємо, працюємо. Зараз туди прильоту наблюдав прильот чужой. <реш> Запросив за этот в його дому їбало. Ну в дом пидора, понял? Такие діди воюють проти нас. Бля жалко, то діда з одной сторони, бля. Нам дід, типу, але сука, підор йобаний, блядь. і с з одної сторони не жалко, блядь. Знаєш, типа, если именно до возраста, типа, не до того, хто він їбать. Ну, якщо він сюда двинувся, нахуй він тоді сюда йшов, блядь. подразделение Плод, оно типа Деннерское. Скорее всего, это были россияне, но я делаю вывод, что россияне, которые служат в денерских подразделениях, это, скорее всего, какие-то добровольческие там элементы, которые прям захотели вот туда идти. Их навыки не были на высоком уровне, но уровень там стойкости и мотивации был Присущ, потому что даже находясь в окружении, хотя у них не было, конечно, и возможности отступать и убегать, бы они были бы сразу убиты, они все равно вели бой, давали отпор, нам стоило определенных сил их уничтожить. Пару раз они там и собирались взрывать самих себя и запрашивали на себя артиллерию. Ну, тем не менее, были уничтожены. Сейчас, сейчас, та это фуйня, твой поджопник, блядь. <связывается> старую, путь, старую... Давай, вторую, стой, подойди к стенке, к стенке. <связывается> Буш, <небес>, подтягивайте сюда! <связывается> стой, не, старую, не, не, старую, не, спеши, не спеши! Держи, держи сектор, вторую гранату готовлю. Давай, я кидаю в коридор, ты кидаешь туда. давай. Кидаю! Когда мы заходим, подтягивайтесь сюда! Хорошо! Сейчас перехватим. Сюда! Блять. давай Сюда! на мое Сюда! Так. Все. Там нихуя. Давай, давай, пошли, пошли, бело. Тут чисто. Сука, блядь, дом горит. Так, так, так мы давай, двигаем, Давай, давай, брата. мы двигаемся, да Двигаемся дальше, блядь. Да, да. Да, да. Так, все. Стоять! Лапы, лапы, лапы! Висит модель, висит модель! Давай, танкую, перебегай, перебегай! Сразу левее, левее! Бери левее, левее. Так... Господь, за него Хороший Ебать ты везучий, черт. У него проку попало. Похуй. Ебать. А твоя? Твоя граната или чем? Пидор, сдавайся или сдохнешь. Раз, Два, два три. Взятый дом в Питер, Пидор, в всем доме. По прянику будет открыт, огонь снова будет. Сзади раз. Питер, сдавайся! Да. Все, я уже, блядь, знаю, где он сидит. Питер, если сдашься, будешь жить. Либо мы нахуй дом сносим. Да, давай еще, по мне осколками уебина. Блядь! По, по шлему попало, по шлему попало. Да, мне попало по шлему. Он на 9. Возможно, несколько. Я залег. Отходим, здание. Здание, блядь. Откатывай. Сейчас, подожди, я снимусь, откатишься ты. Простреляй. Простреляй, простреляй. Пряник, простреляй. Ми зачищали вулиці, знищили в хаті біля п'яти підарів Знищили в хаті. Потім, коли вони намагалися перегрупуватися і вийти з хати в цей сарай, ще знищили двох. І от коли вони вже забігали в сам сарай, забігли, от там у нас виникли труднощі. Це така будівля із силікатного кірпіча, по центру значить металеві двері, і зліва, справа вікно. Наче все просто, зайшли, штурманули цей сарайчик, закидали його гранатами і все. Але виявились нюанси, що ця двері вона броньована. На вікнах там решітки, тобто гранати туди закидати не дуже виходить. Зіштовхнулися тим, що підрових там лишилось десь 4 штуки. Вони в цьому сарайчику заперекодувалися і хлопці їх просто не могли звідти вибити. Тобто, як тільки підходили до сарая, вони відкривали вогонь. Пряник ко мне! Пряник! Пряник, ко мне! ко кам'є! Ко У меня тут что-то есть на каске где-то да, здесь? Ваши да. через дорогу <рес> золоти голову. Да, магазин еще один оставил. Прием, двигайся, принял, прием. Казак, намагалися взяти в оточення. Не получилось. Можливо, їх там більше, ніж один. Чи є можливість цей будинок розібрати? Сука, залупа, блядь. Сумієш? Сумієш? Там ось у двері окно. Попробуйте у вікно, у вікно. в викно помог. Вот тут это. Єсть? Ну що, нормально? Убедительно. Туда, в сам дом? Ты что, очковое вакнуло? Заебись. Это шо? Какая стрелка? Кому-то попало. Что там? Статус! Куда енотик раненый? Я пойду первый проверю. Занимай там сектора. Чуть. Статус! Морально. Морально. Тебе помогти, да. Давай, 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 тримайся давай, тримайся давай, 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 ты давай, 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 тебе давай, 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 Вот, это потому, что мы хуярим. ну тихо, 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 тихо. Я держу. Хорошо. Куда занесем? Нет, там только сюда подъедет, ориентир горящий дом. У нас есть дым на готове. Дым. Хорошо. Калаврат, когда подъедет темка, нужно будет, чтобы она заехала прям впритык к зданию, к нам с жопой. Потому что оттуда велся огонь. Если мы выйдем просто на дорогу, мы можем рискнуть получить еще трехсот. Как принял. Плюс-плюс, когда темка будет подъезжать, его ориентируй. Ориентируй, чтобы он в притык Как принял? Принял тебя. Ориентир, горящий дом, плюс дым плюс мы будем визуально показывать как принял сюда нет сюда Давай. будьте готовы каклаки оставляйте тут так. еще еще надо проверить еще Стоп! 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 Давай! Давай, давай, давай! Все, все. закрывай! Закрывай, закрывай. Плохой, блядь! Да, все, все. Написано. Будешь Прям. работать с другой, похуй. Главное, что они Да, старый Сейчас, я скажу, я скажу. Все. Пряник, снимайся, снимайся. Соотношение потерь у нашей пехоты было втрое меньше, чем у противника. Это как минимум, то, что я знаю точно без теоретических допущений. Также в пользу того, что у нас намного больше раненых, а не убитых, в отличие от противника, где убиты были все. То есть эвакуация, оказание помощи, все было на нормальном уровне, и мы спасли всех раненых. А ты сейчас водишь? прорекламировать третью штурмовую, передать свой опыт перевода сюда. А что, Тут люди просто, просто люди. Немая залуп. Есть задача, есть план, есть облет, а есть я все нахуй. Рука-руку мы блядь. Да. Было уничтожено смежными силами до четырех машин противника и уже нашими силами до пехотного взвода также нивелирован плацдарм э, в самом э, поселке. Надо учесть, что это было не просто там пехота в поле, это уже был укрепленный противник в населенном пункте с учетом там дооборудованных позиций. И у них было с собой боеприпасы, в их боевых машинах они их выгружали. То есть, ну, Вообще участок был опасный. Конечный результат: полностью выровненная линия фронта, зачищенные дома и весь противник был уничтожен, потому что эвакуации раненых у них не было, не было возможности никак провести эту эвакуацию, поэтому мы делаем вывод, что они все были уничтожены. Конкретно мертвых противника там пехота наблюдала, но их никто не считал. Бум, целый? енотик, Вперед! Держи, держи, держи. Держу. Готов? Готов. О! Ебать, я нашел себе трофей! Мой трофей лежит, братан! О -о -о -о. Это мое! Хорошо, плюс. Одноразка. Моя. Так. Я уже, я и первый же завидую, я ее заберу. Немец, будешь тут? Смотрите, ми підходимо к цього дому через дорогу. Ті підери, які лишились там, поранені ще, вони намагалися чинити супротив, але хлопці їх знищили і все. Тобто всі вони були ліквідовані. У них не документів, ні шевронів, і форма різна. У когось була жаба, у когось мультик, а хтось такий полубомж взагалі. І зброя стандартна, 74-ті, тобто не 12-ті калаші. Тобто це якийсь такий підрозділ. Среднестатистичный, але на диво там дуже такие характерные пидоры э, выявились. Всегда сложно вести какие-то действия операции при без рекоменсировки, без предварительного там, боевого наказа, в каких-то новых направлениях. Это очень большой объем работы, который был сделан максимально оперативно, что позволило противникам не дать возможности, пока мы еще не вступили в бой усилиться еще сильнее, еще сильнее укрепиться, наладить логистику, подвести к себе уже снабжение, пробиться, соединить линиями сообщения свои силы на этом плацдарме со своими основными силами за счет скорости этих событий и штурмовых действий. Ми змогли нівелірувати зародиша родиша їх попитку прорива. Так як ми підрозділ відомий, легендарний, я б навіть сказав, то відповідно на складні ділянки, я так розумію, що нас направили для того, щоб професіонали зробили свою роботу. Ми знаємо, що ми робимо, як ми це робимо, і ми на цьому спеціалізуємося. І тому, во всі точки, в яких противник достигає якогось лібо успіху, опасного, имеющего угрозу, нас сразу же кидают для того, чтобы мы там ладили обстановку. За счет того, что у нас есть уникальная система организации структуры нашего подразделения, взаимоотношения внутри подразделения, на разных иерархических ступенях и также по горизонтали, я считаю, что она самая эффективная, потому что опыт службы в других подразделениях ЗСУ у меня был. Наш пример, который мы хотим делиться, им стоит воспользоваться, стоит его изучить и разобраться. Даже обратив на него внимание, этого будет достаточно, чтобы понять, как это все работает. Причем я знаю, что на горизонтальном уровне между подразделениями и так другие подразделения черпают у нас опыт и просят советы там, где информацию просят мы делимся и всем прочим. Если бы инициатива была сверху, это бы ускорило процесс, адаптировало бы всю армию, и мы бы смогли еще эффективнее воевать уже. Целосний організм. То і врвайся в третій штурмову, да, на Наш... тебе тут і научать, обучать, блядь, заебуть, ну научать. Роби вибір правильно. Сержанти будуть їбати так, що тебе в жопи да, Но... И поки так не поліється, то ти будеш і як чо. Но ти потім будеш розуміти, що якби как бы не це, да то ти ще пухту пововшевні. вивіз, навіть просто дойти до цієї точки. Да, да. <laughs> Біриється в кулачок, рекрутинговий центр. или врывайся в нормальную движуху, блядь.